Timarandasya Giranjana Salakaya Chaksha Unmilitam Dina Tasmai Shri Gurave Namaha Ukam Karotu Racho Pamnum Bangaya Tegari Yatki Patamaham Bande Shri Guru Vinatanda Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shimate Bhakti Vidanta Swami Iti Namani Namaste Saraswate Devi Gauravani Vicharani Nirvishesha Shunyavari Pastachade Sitarani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Siyadvaita Gadadhar Shivasani Gauravani Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So today is the last day of your festival. Сегодня последний день вашего фестиваля. And, I'm leaving tomorrow. Завтра я уезжаю. Early in the morning. Рано утром. And, I started 2 days ago to read from a quote from Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. И 2 дня назад я начал читать высказывание Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура. Which was his answer to the question, how should we call the Supreme Lord? В этом высказывании отвечает на вопрос, как же правильно обращаться к Верховному Господу. I chose this quote, of course, there could be so many quotes we could speak from. Я выбрал именно эту цитату из множества других цитат, которые отвечают на тот же вопрос. Because it was definitely in relationship to your festival, which is focused on chanting. Потому что именно эта цитата непосредственным образом относится к фестивалю, который вы проводите здесь, фестиваль воспевания святых имен. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur explained in detail what is the right mood for chanting. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur очень подробно объясняет, в чем заключается правильное умонастроение при воспевании святых имен. Of course, we also read yesterday that the proper goal of chanting is for service. Мы также вчера прочитали высказывание, которым объяснялось, что правильной целью воспевания святых имен является служение. And we should be careful not to chant with a mood of being helpless and therefore asking for something from the Lord that we shouldn't be asking for. И мы говорили о том, что нужно остерегаться умонастроения, кажущейся зависимости от Господа, в котором мы при этом начинаем просить Его о чем-то для себя. Therefore, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was elaborating on what does helpless mean. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур объясняет, что значит быть беспомощным в состоянии. Helplessness is exclusive dependence on Krishna. Беспомощность означает безраздельную зависимость от Кришны. For the purpose of pleasing Him and satisfying Him. В своих усилиях доставить Ему удовольствие и доставить Ему радость. In fact, there is a quote I oftentimes give from Srila Bhaktivinoda Thakur in the Shri Bhakti Loka. В этой связи я часто привожу слова Шрилы Бхактивинода Такура в его книге, которая называется Шри Бхакти Лока. Where he describes that everybody is looking for some fruit by the performance of their sacrifice. В этом высказывании Шрила Бхактисиддханта Такур объясняет, что когда люди идут на какие-то жертвы со своей стороны, они все ожидают каких-то результатов от них. This is the karmi, or that person who is actually performing sacrifices to attain some fruit of his sacrifice for some personal interest. Например, люди, которых называют карми, они совершают различные жертвоприношения, идут на какие-то лишения ради того, чтобы обрести результат, которым рассчитывают сами насладиться. Whether it be for elevation to heavenly planets. Это могут быть разные результаты: вознесение на райские планеты. Or high birth in one's next life. Или рождение в очень знатной семье в следующей жизни. Or for some wealth. Или они стремятся к обретению богатства. The karmis want, they want some fruit. Люди, которых называют карми, стремятся к обретению плодов. And they perform sacrifices
with the purpose or aim for obtaining that fruit. И ради этого проводит жертвоприношение для того, чтобы насладиться плодами. He says the gyanis, they also desire some fruit. Также люди, которых называют гьяни, стремятся к получению каких-то плодов. Gyanis perform their austerities and penances and engage in mental speculation with the aim for achieving liberation. Гьяни — это люди, которые занимаются аскезами, покаяниями и также предаются различным философским размышлениям для того, чтобы в конце концов обрести результат освобождения. So the fruit the gyanis wish to obtain is to relieve from all material miseries. Гьяни стремятся к обретению определенного результата, к освобождению от всех материальных страданий. He says the bhakta also desires some fruit. Шрила Бхактивинода Такура объясняет, что и бхакта, преданный, также стремится к определенному результату. What is the fruit the bhakta wants? Что же за результат, к которому стремится бхакта? Says the fruit the bhakta wants is Krishna's pleasure. Бхакта стремится к одному результату, доставить удовольствие Кришне. He would really want Krishna to be pleased by his sacrifice. Он очень хочет, чтобы именно Кришна был доволен его усилиями и жертвами. So in all of these pursuits or sacrifices, he says patience is required. И во всех такого рода жертвах или жертвоприношениях требуется терпение. And he says for the bhakta, patience is also required. Поэтому Бхактивинода Такур объясняет, что и бхакте необходимо набраться терпения. Because the fruit may not be so immediately achieved. Потому что результат их усилий может не прийти к ним сразу. In fact, we oftentimes quote a verse in this connection. В этой связи мы часто цитируем стих. That it's a verse by Prahlad Maharaj. Стих, который произносит Прохлада Махарадж. Where he is speaking to his classmates. В этих словах Прохлада Махарадж, обращаясь к своим одноклассникам, говорит. And he says, "Oh my friends." Он говорит, мои дорогие друзья. Sons of demons, because that's who they were. Сыновья демонов. Ну потому что они были сыновьями демонов. You cannot please the supreme personality of Godhead. Невозможно удовлетворить верховную личность Бога. Even if you become advanced. If you become advanced in etiquette or vast learning, даже если человек научится безупречно следовать этикету правильного поведения или обретет обширные познания, says nor by austerities, невозможно достичь этой цели аскезами, nor by accepting vows, не налагая на себя суровые обеты, nor by great sacrifices, не совершая пышные жертвоприношения, nor by chastity, невозможно достичь этой цели целомудрием. It says none of these things will awaken the pleasure of the Lord. Не стоит из вышеперечисленного, говорит Прохлада Махарадж, не сможет само по себе доставить удовольствие Господу. He said the Lord is pleased only when one has unflinching devotion to Him. Господь доволен только в одном случае, когда человек питает к Нему непоколебимую чистую преданность. And without sincere devotional service, everything else is simply a show. И без такого искреннего преданного служения все остальное, чем может заниматься человек, является просто спектаклем. So it may not be so easy to achieve the Lord's pleasure. Поэтому не так-то легко доставить удовольствие Господу. Especially in order to achieve it, one has to have unflinching devotional service to Him. Если для этого особенно требуется служить Ему непоколебимой преданностью. Could you deliver this to its proper recipient? Можно доставить это по назначению, пожалуйста. Who is it going? Кому это предназначается? Махарадж. Please sit. Told you should have sat up here. Niranjana Swami сказал, Махарадж, я же говорил вам, что должны были сидеть рядом со мной. So, and he says if that unflinching unalloyed devotion to Krishna is not there, then without sincere devotional service, everything else is a show. И поэтому, если такой искренней, непоколебимой, чистой преданности у человека нет, тогда чем бы он ни занимался, будет просто показухой. Why does he describe it as a show? Почему он называет таким словом все то, что делает человек? Because Krishna is not looking. Потому что Кришна это не смотрит. Krishna knows where to look. Потому что Кришна знает, куда ему стоит смотреть. He knows that those who have love, unflinching love for me is a place I want to put my attention. Он знает, что хотел бы всегда уделять внимание только тому и тем, где тем, кто занимается непоколебимым чистым преданным служением ему. In fact, he even tells Durvasa Muni in the Shrimad Bhagavatam. На самом деле, сам Господь говорит Дурвасе Муни в Шримад Бхагаватам. He says the devotee is in my heart.
Он говорит, что преданные находятся в моем сердце. And I'm always in the heart of my devotee. И я нахожусь всегда в сердцах моих преданных. The devotee doesn't think of anyone but me. Преданные не думают ни о ком, кроме меня. And I don't think of anyone but him. Я тоже не думаю ни о ком, кроме моего преданного. He knows where to place his attention. Поэтому Господь знает, кому уделять внимание. He places attention to those who have unflinching love for him. Он уделяет внимание тем, у кого есть непоколебимая любовь к нему. I don't want to digress, but there's also a very nice explanation of this in the commentaries of these verses of Srimad Bhagavatam. Я не хочу слишком отвлекаться от темы нашего обсуждения, но к этим стихам Шримад Бхагаватам есть замечательное объяснение. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур explains in this connection. В этой связи Шрила Вишванатха Чакраварти Такур объясняет, that Durvasa, as the story goes in the ninth canto of the Srimad Bhagavatam, Durvasa Muni offended Maharaj Ambarish. По мере развития этой истории в Шримад Бхагаватам, в девятой песне, там объясняется, что Дурваса Муни оскорбил Махараджу Амбаришу. We won't tell the whole background because we don't want to lose the thread. Мы не будем рассказывать весь контекст этой истории, потому что не хотим упускать нить повествования. But because Durvasa Muni offended Maharaj Ambarish, the Lord invoked his Sudarshan chakra to punish him. Но поскольку Дурваса Муни оскорбила Махараджу Амбаришу, Господь наслал на него свою Сударшана чакру, свое оружие, чтобы наказать Дурвасу. And the Sudarshan chakra began chasing after Durvasa Muni. И Сударшана чакра погналась за Дурвасой Муни. Durvasa Muni sought shelter. И Дурваса Муни стал искать прибежище. He went first to Lord Brahma. Отправился вначале к Господу Брахме. And Lord Brahma told him, sorry, I can't do anything to help you. И Господь Брахма сказал ему, извини, но ничем помочь тебе не могу. I didn't invoke this chakra, I can't revoke it. Поскольку не я выпустил тебя эту чакру, не я могу ее снова призвать к себе. So then he tried to go to Lord Shiva, went to Lord Shiva. Дурваса отправился к Господу Шиве. And Lord Shiva had a similar response. И у Господа Шивы был точно так же ответ. Then he went to Lord Vishnu. И затем Дурваса отправился к Господу Вишну. And unexpectedly, he received a similar response. И внезапно Господь Вишну сказал ему вот это то же самое. And Durvasa Muni was completely bewildered by that response. Дурваса Муни полностью сбит был с толку этим ответом. Who else can I go to but you? И сказал, ну а кому же мне еще обращаться за прибежищем и спасением, кроме как к тебе? You're the last stop. Ты же последнее прибежище. I can't, there's nobody else I can go to beyond you. And I'm taking shelter of you. Нет никого выше тебя, кому бы мог обратиться за помощью и спасением. И я прошу тебя, молю тебя о спасении. And the Lord explained to Durvasa Muni. Господь объяснил Дурвасе Муни. He said that I'm not independent. Он сказал, что я не являюсь независимым. I'm completely under the control of my devotee. Я полностью нахожусь во власти моих преданных. He said, what to speak of my devotees, even those who are devotees of my devotees are very dear to me. Не говоря уж о моих преданных, даже те, кто являются преданными моих преданных, очень дороги мне. And then he said, the devotee is in my heart. И сказал, добавил, что преданные находятся в моем сердце. I am always in the heart of my devotee. И я всегда нахожусь в сердце моего преданного. The devotee doesn't think of anyone but me, and I don't think of anyone but him. Преданные ни о ком, кроме меня, не думают, и я также не думаю ни о ком, кроме него. So then a dialogue took place between Durvasa Muni and the Supreme Lord. И между Дурвасой Муни и Верховным Господом завязалась беседа. And Durvasa Muni was making his appeal. Во время которой Дурваса Муни молил Господа. He says, "I've come to you for shelter." Я же обратился к тебе за прибежищем. And I understand that only you can give me shelter. И я понимаю, что только ты можешь дать мне это прибежище. And therefore he requested the Lord to please consider, think about my present state. Desperate. I'm desperate. И он воззвал к милости Господа, сказав, Господь, я же молю тебя прибежище, пожалуйста, подумай о том, в каком плачевном положении я оказался, я в отчаянии. This chakra is about to burn me, and you invoked it. Эта же чакра за мной летит и испепеляет меня своими лучами. Вот сейчас она меня уничтожит, а именно ты на меня ее наслал. Please think about that. Пожалуйста, подумай об этом. And have a heart. Имей же сердце. So,
The Lord then explained to Durvasa Muni. И Господь объяснил Дурвасе Муни. In within reference to these verses of the Bhagavatam. Вот в контексте стихов, о которых мы сейчас говорим, Шримад Бхагаватам. He says, "You have to understand." Господь объясняет ему, ты должен понять, Дурваса. He said, "My devotee is somebody who takes me into his heart." Мой преданный — это тот, кто помещает меня в свое сердце. And because he takes me into his heart, within his heart, he's always serving me, very meticulously trying to please me. И поскольку он пленяет меня в своем сердце, он в своем сердце окружает меня заботой и вниманием и старается служить мне самым тщательным образом. And because he serves me so nice and tries to please me, naturally I want to reciprocate. И поскольку он служит мне вот таким тщательным образом, стараясь заставить мне удовольствие, разумеется, я отвечаю взаимностью на его чувства. So I ask him, please let me give you something. И поэтому я спрашиваю такого преданного, ну а что я могу в ответ дать тебе? Пожалуйста, попроси. My devotee always says, I don't want anything. I'm not a merchant. I don't want anything from you. Но ответ такое предложение с моей стороны, мой преданный всегда говорит мне, ну я же не торговец какой-то, не торгаш, мне ничего от тебя не нужно. I just want to serve you. Я просто хочу тебе служить. I'm always trying to offer, my devotee is not interested, he just wants to serve me. И сколько бы я ни предлагал своему преданному что-то в обмен, мой преданный не интересуется ничем, что я могу предложить, он просто хочет служить мне. And he considers that opportunity to serve to be the greatest happiness. И преданный считает саму возможность служения мне величайшим счастьем для себя. He said to Durvasa Muni then that you are asking me. И затем Господь говорит Дурвасе Муни, ты просишь меня, Дурваса, please have a heart. Чтобы я имел сердце. But I'm telling you that I don't have a heart. Но позволь мне объяснить тебе, Дурваса, что сердца у меня нет. And the reason why I don't have a heart. Почему у меня нет сердца? Is because my devotee doesn't want anything from me every time I offer him something. Потому что мой преданный, когда бы я ни предлагал ему что-то в обмен на его служение, ничего от меня не хочет. So I have to give him the most valuable gift I have in my treasure house. Поэтому я должен дать ему в обмен что-то самое дорогое, что есть в моей сокровищнице. There's nothing more valuable, my devotee, I could give my devotee than to give him my heart. Нет ничего более ценного, что я могу дать своему преданному в ответ на его служение, чем мое сердце. So he has my heart. Поэтому сердце мое у него. And he has my mind too. И ум у меня, мой тоже у него. Because I'm always thinking about him. Потому что я думаю всегда о моем преданном. You want me to think about you? Ты хочешь, чтобы я о тебе подумал? You want my heart? Ты хочешь, чтобы я имел сердце? You better go to Maharajan Barish. Тогда поспеши к Махараджан Баришу. He has both. У него и то, и другое. So he learned. Durvasa Muni learned the power of bhakti. Итак, Дурваса Муни усвоил могущество бхакти. Such is the power of bhakti. Таково могущество бхакти. The power of bhakti is, and as Pallad Maharaj is saying to his friends, you can't please the Supreme Lord unless you have you can't awaken his attention unless you have devotion. И поэтому Пралада Махараш объясняет своим одноклассникам, что невозможно привлечь себе внимание Господа, если у нас нет преданности ему. Without devotional service, everything else is simply a show. И без такого преданного служения все остальное, чем можем заниматься, просто показуха. Because the Lord knows where to give his attention. Потому что Господь знает, куда ему стоит направлять свое внимание. Of course, everyone gets the Lord's intention one way or another. Разумеется, все так или иначе получают внимание Господа. Those who don't serve the Lord, they get the Lord's attention within the heart of super soul. Например, те, кто не служит Господу, также пользуются вниманием Господа, поскольку он находится в их сердцах как параматма, сфера душа. Then as the super soul, he has two functions, which is to witness and to give sanction. И как сверхдуша, Господь, находясь в сердце каждого, выполняет две функции. Он является наблюдателем или свидетелем всего того, что они делают, и также дает санкцию на то, что они делают. Like the two birds sitting in the tree. One bird is enjoying the fruit, the other bird is simply witnessing. Как пример приводится с двумя птицами, которые сидят на одной ветви дерева. Одна наслаждается плодами этого дерева, а вторая просто наблюдает за первой. Anyways, back to Bhaktivinoda Thakur. Но возвращаясь обратно к Бхактивинода Такуру. Bhaktivinoda Thakur says the karmis, the gyanis and the bhaktas all want some fruit. Бхактивинода Такуру говорит, что и люди, которых называют карами, гьяни также, и бхакты, все они стремятся к какому-то определенному результату или плоду. And the fruit the bhakta wants is Krishna's pleasure.
И бхакта стремится к определенному плоду своей деятельности, это доставить удовольствие Кришне. But sometimes Krishna's pleasure is not so easy to obtain. Однако иногда доставить удовольствие Кришне не так-то просто. And therefore Bhaktivinoda Thakur says that sometimes it is seen that sadhakas will give up their sadhana due to impatience. Поэтому Шрила Бхактивинода Такур объясняет, иногда мы видим, как садаки, люди, занимающиеся садханой, перестают заниматься садханой из-за того, что нетерпеливы. Because the fruits of their sacrifices is not always so readily obtainable. Потому что они не могут сразу, немедленно получить результаты своих жертв и усилий. So therefore the sadhaka requires patience. Поэтому Бхактивинода Такур объясняет, садаки необходимо набраться терпения. And he defines patience. И он определяет, что такое терпение. He says, patience means that a devotee will go on serving Krishna. Терпение, объясняет Бхактивинода Такур, это преданная решимость преданного продолжать служить Кришне. Always expecting His mercy. Всегда ожидая Его милости. And whether he gets that mercy now. При этом неважно, получает ли эту милость сейчас. 10 years from now. Через 10 лет. 100 years from now. Через 100 лет. 100 births from now. Или через 100 рождений. He'll never give up serving Krishna. Он никогда не перестанет служить Кришне. So this is patience. Вот это называется терпением. This type of patience is required in the execution of devotional service. Именно такого рода преданности, прошу прощения, такого рода терпения требуется набраться в выполнении своего преданного служения. But nonetheless, the devotee has firm faith in the goal. Однако, тем не менее, у преданного всегда сохраняется твердая вера в цель. We talked about this yesterday. Вчера мы об этом уже поговорили. We described the pure devotional service is so transcendentally potent. Мы вчера приводили цитату, где говорилось, что чистое преданное служение обладает такой трансцендентной силой. That simply by hearing about it, by glorifying it, response, meditating on it. Что просто благодаря слушанию чистому преданному служению, благодаря прославлению чистого преданного служения, в ответ повторяя то, что мы услышали, и просто медитируя о чистом преданном служении. Respectfully accepting that it exists. Или просто благодаря уважительному согласию с самим фактом его существования. And praising the service of others. И благодаря тому, что мы прославляем служение других. It can become immediately purified. Любой человек может немедленно очиститься. It becomes purified by his firm faith. In bhakti. Такой человек немедленно очищается просто благодаря своей твердой вере в бхакти. And we also said yesterday that that is the bhakti lata bija. И как мы вчера сказали, в этом и заключается бхакти лата биджа. That faith in bhakti is awakened within the heart by the association of a devotee. Это вера в бхакти, которая пробуждается в нас благодаря общению с преданными Господа. Which needs to be continuously nourished. Который нужно постоянно продолжать питать. Just like the watering of a seed needs to be nourished. Так же, как необходимо постоянно орошать семя, чтобы оно проросло. And the method of nourishment is by hearing the glories of devotional service. И способом этого орошения семени бхакти является постоянное слушание о славе Господа, славе преданного служения Господу. So, this is some of the topics we discussed in the last couple of days. Вот последние 2 дня мы обсуждали эти темы. In relationship to the chanting of the holy name of the Lord. И все то, что мы говорили, было связано с успеванием святых имен Господа. And we quoted yesterday the verse Shraddha Shabdi Vishwas Kahi Sudita Nishchaya Krishna Bhakti Kali Savakama Kirtahaya. That Shraddha means firm confident faith. Мы вчера привели этот стих из читания Чаритамриты, в котором говорится, что Шрадда – это вера, это или вера, а это твердая, непоколебимая уверенность. That by engaging in devotional service and chanting the holy name of the Lord. Твердая убежденность в том, что просто занимаясь преданным служением Господу и воспевая Его имена, subsidiary activities can be fulfilled. Человек может автоматически выполнить все второстепенные обязанности в своей жизни. This kind of faith is required to make progress in spiritual life. И необходимо иметь такую веру для того, чтобы прогрессировать в духовной жизни. It doesn't mean that one has to be a pure devotee. Это не означает, что сам по себе человек обязан быть чистым преданным. What it means is that one has to have faith in pure devotional service. С самого начала это означает, что у него должна быть вера в чистое преданное служение. And one who has faith in pure devotional service will perform his duties for the maintenance of his body and his family members. И человек, который имеет веру в чистое преданное служение, будет выполнять, продолжать выполнять свои обязанности для того, чтобы поддерживать и свое тело, и также членов своей семьи. But his primary objective in the execution of his duties is to maintain his body so that whatever time he finds,
to hear and chant about Krishna can be used to its fullest potential. Но при этом главная цель его, выполнение всех его обязанностей, поддержанию себя в этом мире, заключается в том, чтобы, когда бы ему не выпадало какое-либо свободное время для того, чтобы служить и воспевать славу Кришны, мог бы использовать это время сполна. That type of faith is required. Но требуется такую веру иметь. And that's the type of faith that Śrīla Bhaktisiddhānta Sarasvati talks about here. Именно такую веру и описывает Śrīla Bhaktisiddhānta Sarasvati Thakur в этих словах. So as I said, today is the last day. I would like to finish reading this quote before I leave. Как я сказал, сегодня последний день нашего фестиваля, поэтому я хотел бы сегодня завершить чтение этой цитаты перед тем, как уехать из Ташкента. Still some very relevant points to be heard. Потому что все еще нам необходимо прочитать и обсудить очень важные актуальные моменты. It's not very long. Это не очень длинная цитата. It's actually just a few short paragraphs. На самом деле осталось всего лишь несколько коротких абзацев. But because I talk a lot. I still haven't had time to read it yet. Но поскольку я все-таки очень давно, долго уже говорю, хорошо было бы уделить немного времени непосредственному чтению. I would like to share the rest of this quote with all of you. Я хотел бы поделиться с вами с тем, что осталось в этой цитате. And then we would like to invite Bhaktivedanta Maharaj to speak also. И затем мы хотели бы просить Бхактивиданту Махараджа также сказать. Because I'm sure he has some very relevant topics to share with all of us. То, что он хотел бы сказать, потому что я уверен, что у него тоже есть очень много актуальных посланий для всех нас. Even if it's not connected, it will be connected. Даже если это не связано непосредственно с цитатой, связано это будет. I have that firm faith. У меня есть твердая вера, что это будет очень хорошо связано. Here's the continuation. И вот продолжение. First paragraph was about helplessness. I'm not going to read the whole paragraph again. В первом абзаце Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур говорил о чувстве беспомощности. Я не собираюсь его читать снова. Second paragraph is to be very careful while in a helpless state, not to make the Lord our servant. И во втором абзаце Шрила Бхактисиддханта Сарасвати говорит, что, ну хорошо, мы развили это настроение беспомощности. При этом нужно быть осмотрительным, чтобы не превращать Господа в свою слугу из-за нашей беспомощности. Now the third paragraph. Теперь третий абзац. An external display of humility is not necessarily genuine humility, but cheating. Внешнее проявление смирения может не обязательно быть на самом деле подлинным смирением. Это может быть просто обман. Our call will not reach the Lord if we call him as a master calls his servants. Наши мольбы или обращения к Господу не достигнут его слуха, если мы будем обращаться к нему так же, как Господин обращается к слуге. Sometimes devotees even ask the question, how do I know if the Lord's even listening to me? Иногда преданные задают вопрос, а как я вообще могу убедиться в том, что Господь меня слышит? Our call will not reach the Lord if we call him as a master calls his servants. Наше обращение не будет услышано Господу, если мы обращаемся к нему так, как Господин обращается к слуге. He is supremely independent and not under anyone's control. Господь в высшей степени самодостаточен, независим и не находится ни под чьей властью. Unless we transform our false ego and become sincerely humble, our prayers will not reach the supreme independent Lord. И пока мы не преобразим наше ложное эго, станем по-настоящему смиренными, наши мольбы или зов не достигнет слуха высшего верховного Господа, который совершенно независим. So here he's simply speaking about an external display of humility is not necessarily genuine humility. В этих словах Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур говорит, что иногда люди ведут себя как смиренные внешне, но при этом это не является настоящим смирением. Especially if we display humility in order to get respect and recognition. Особенно если мы являем это смирение для того, чтобы тем получить или заслужить уважение и почтение. What's that called in English? Some contradiction, there's a name for it. Oxymoron. Yes, oxymoron. That's what I'm looking for. It's an oxymoron. Да, это называется oxymoron на русском языке, как и на английском. Same in Russian? Oxymoron, yes. Oxymoron. Это вещи, которые противоречат сама в себе. То есть вещи, состоящие из двух противоречивых, несовмещающихся. That everybody recognize my humility. How's the humility? I want to be recognized. Сейчас они все начнут признавать за мое смирение, то как это продолжает быть смирением, если мы хотим признать за него? Sometimes devotees even get into humility battles. Иногда
Преданные также устраивают турниры по смирению. Who can be more humble? Кто из них смиреннее другого? In order to defeat the others, I want to defeat. Победить своим смирением другого. Я хочу humility победить. Battle. Они устраивают такие состязания в смирении. Of course, there's genuine humility. Разумеется, есть подлинное смирение. Even genuine Vaishnavas have humility battles. И даже у по-настоящему смиренных вайшнавов возникают такие турниры, состязания в смирении. It's because they're genuinely humble. Но потому что они по-настоящему смиренны. And they don't want to accept service of others. И не хотят принимать служение другого. And they don't want recognition of others. И не хотят признания со стороны других. And they'll do anything in their power to avoid it. И они готовы пойти на все что угодно, что в их силах, чтобы избежать этого. So, anyways, unless we transform our false ego and become sincerely humble, our prayers will not reach the Supreme Independent Lord. И поэтому, говорит Бхактисиддханта Сарасвати, если мы не сможем преобразить или трансформировать наше ложное эго, не станем по-настоящему смиренными, наши молитвы не достигнут слуха высшего независимого Господа. One more point. Еще один момент. Now he's going to speak about tolerance. Теперь Шрила Бхактисиддханта Сарасвати будет говорить о терпении. We have to remember that while humbly chanting the Lord's name, мы должны помнить, что пока мы воспеваем святое имя Господа, со смирением. If we do not become tolerant, our chanting will remain imperfect. Если мы не наберемся терпения, то тогда наше повторение не останется несовершенным. If we display our intolerance by being greedy for particular objects, если мы будем являть свое нетерпение из-за того, что жаждем каких-то материальных объектов, then we are opposing the principle of humility. То тем самым мы противоречим самому принципу смирения. If we have complete faith that the Supreme Lord is the absolute truth, если у нас есть вера в то, что Верховный Господь абсолютная истина, and by chanting His names we will not experience poverty, и если у нас есть вера в то, что воспевая святое имя Господа, нам не нужно будет прозябать в нищете, we will have no lack of tolerance. Вот тогда у нас не будет недостатка в терпении. In other words, what he's explaining here, tolerance means that we tolerate the urge for some material fulfillment. Другими словами, под терпением имеется в виду способность терпеть или выносить не мешай жажду каких-то материальных объектов или достижений. Alright, it obstructs the cameras. Oh, sorry. Okay. Yeah, it's eclipsing the image. The fact is that short, interesting point in this connection. В этой связи есть очень интересная comes to my mind. Короткая мысль, которая пришла мне на ум. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур saying, if we have faith that the Lord is the absolute truth, and by chanting His names we will not experience poverty. Well, мы здесь Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур говорит, что если у нас есть вера в то, что Господь, Господь является высшей абсолютной истиной, и что воспевая святые имена, мы никогда не будем прозябать в нищете. We will have no lack of tolerance. И тогда у нас не будет, нам всегда будет хватать терпения. There is a wonderful pastime in Chaitanya Bhagavata about Shuklambar Brahmacharya. В этой связи замечательная история в Чайтанья Бхагавате про Шукламбару Брахмачарья. And it is stated about Shuklambar Brahmacharya that he didn't even understand what the meaning of the word poverty was. В этой связи говорится, что у Шукламбара Брахмачарья не было никакого понимания того, что вообще значит слово нищета. Он не знал, что это значит. Although from external point of view, хотя с внешней точки зрения, it looked like he was living in poverty. Казалось, что он живет в крайней нищете. Why was it that he didn't understand the meaning of poverty? Так почему же он не мог понять, а что же означает слово нищета? In fact, it was said that he used to live by begging. На самом деле он жил подаяниями. And he would go simply to householders' homes and he would beg a few grains of rice. Он приходил к домам состоятельных домохозяев и просил у них несколько зерен риса. And sometimes he would go to the homes of the poorest householders he could find. И более того, иногда он подходил к домам самых-самых нищих домохозяев, которых только мог найти. Because there he would get few grains of broken rice, not even first-class rice. Потому что в домах таких домохозяев, очень бедных домохозяев, он получал в качестве милости несколько зерен низкосортного риса, дробленого риса, не первосортного, как в других домах. And whatever he collected,
he would offer to the Lord. И все, что он собирал, он предлагал Господу. And he would be satisfied. И был полностью доволен этим. So this was how he lived. Так он и жил. But Lord Chaitanya, of course, recognized Shuklambara for his wealth. Однако Господь Чайтанья распознал в Шукламбаре богача. How did he recognize? What was the wealth he recognized? Что же выдало в Шукламбаре то, что он был сказочно богат? He recognized the wealth of his devotion. Он распознал в нем преданность. And therefore, Lord Chaitanya, once he saw Shuklambara, who was always absorbed in chanting. И когда Господь Чайтанья видел Шукламбару, когда бы он не видел его, тот всегда поспевал святые имена. And he said to Shuklambara, he said, "What do you have there?" И Господь Чайтанья спросил Шукламбары, а что у тебя там спрятано? And he saw that in the satchel Shuklambara was carrying a few grains of rice. Он увидел, что у Шукламбары на плече была котомка, в этой котомке было несколько зерен этого риса. And he snatched that satchel right from his hands. И он выхватил эту котомку, этот узелок с рисом. Shuklambara was completely devastated and embarrassed. И Шукламбара вместо себя от стыда и позора не находил. Он думал, что такое? This rice is not worthy for you, my Lord. Господь, этот рис тебе не годится. Please don't take it. Не подходите, пожалуйста, не вздумай есть его. But the Lord took the rice and began eating handfuls and handfuls of it. Но Господь взял этот рис и стал пригоршней за пригоршней есть его. He was so pleased to accept that rice from him. Он так порадовался этому подношению, вернее тому, что он взял у Шукламбары. The Lord is very much inclined to accept food from the hands of his devotees. Господу очень нравится, когда он принимает пищу из рук его своего преданного. And Vrindavan Das Thakur explains that when a devotee offers with love, then the Lord is very much inclined to accept that offering. И Vrindavan Das Thakur объясняет, что когда преданный предлагает Господу что-то с любовью, то Господь очень рад принять это подношение от преданного. But Shuklambara didn't even offer it. Но Шукламбара даже не предложил. The Lord snatched it because he wanted it from his hands. Господь выхватил из рук Шукламбары этот рис, потому что сам его хотел. Even before he could offer it, he wanted it right from his hands and snatched it right out. Шукламбара и предложить этот рис не успел, как Господь сам выхватил его и съел. And Vrindavan Das Thakur, he explains. И Vrindavan Das Thakur объясняет. He says, sometimes when making an offering, we think that we have to perform all the proper mudras and mantras in order for the offering to be accepted. Что иногда, когда мы предлагаем пищу Господу, мы думаем, что залог успеха в предложении — это все эти мудры, мантры, которые мы должны правильно почитать и сделать. But in Shuklambara's case, there were no mudras, no mantras, no offering. Но в случае Шукламбары не было ни мудр, ни мантры, ни даже само подношение. In fact, Vrindavan Das Thakur says that Lord Chaitanya, he smashed all these principles to dust. Vrindavan Das Thakur говорит, что Господь Чайтанья просто стер все эти правила подношения в порошок. And he showed what is it that's so valuable to him. Чтобы показать, что по-настоящему ему ценно. That's why Shuklambara could not understand the meaning of poverty. Поэтому-то Шукламбаре не было известно значение слова «нищета». Because he was so valuable in the eyes of the Lord. Потому что сам он имел огромную ценность в глазах Господа. Prabhupada even gives that example, how the Lord holds his devotee like a precious gem, a jewel in his hands. Шрила Прабхупада приводит пример, говоря, что Господь держит своего и хранит своего преданного так же, как бережно хранят драгоценный камень в своем кулаке. Because he considers his devotee to be so valuable. Потому что он считает своего преданного очень и очень ценным. So Shuklambara, there's more to the story, but we'll stop there. История Шукламбары на этом не кончается, но мы... He had another opportunity later to offer something to the Lord, to cook for the Lord without even touching anything, because he was afraid that if he touched it, he would contaminate it. История про Шукламбару на этом не кончается. Позднее он получил возможность приготовить что-то для Господа. При этом он не прикасался ни к чему тому, что было использовано для приношения, потому что боялся, что стоит он прикоснуться к чему-то, это сразу осквернится. Anyways, if we have this faith in the Supreme Lord, we will not experience poverty. И точно так же, если у нас есть вера в Верховного Господа, то мы никогда не столкнемся с нищетой. We will have no lack of tolerance. У нас не будет нехватки в терпении. Because we'll learn how to be satisfied. Потому что мы научимся всегда быть удовлетворенными. This is devotee is satisfied internally. Преданный доволен внутри. Satisfied when Krishna is pleased by his activities. Удовлетворен, когда Кришна доволен его
поступками. Баджания парама сука матраса сукатвам. Prabhupada quotes Jiva Goswami in the second canto of the Srimad Bhagavatam. Шрила Прабхупада цитирует это высказание Шрила Джива Госвами во второй песне Шримад Бхагавата. To the degree the Supreme Lord is satisfied, we become satisfied. Настолько, насколько Господь доволен нами, настолько мы сами будем довольны. It helps. Что ты делаешь? Because blocking the sun, Maharaj. Let me finish. This was only a little bit more, and then I will end, and we'll invite. No, на этом не кончается так. Давайте закончим, и мы потом уже и завершим на этом наше. As soon as we become greedy and try to exhibit our impatience, как только мы проникаемся алчностью и проявляем свое нетерпение, or our own skill, или мы пытаемся продемонстрировать свои собственные умения, we cannot call the Supreme Lord properly. Вот в этот момент мы не сможем правильно обратиться к Верховному Господу. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is warning us to be careful not to display our skills. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur предупреждает нас, не пытайтесь бравировать своими навыками и умениями. Especially if we consider our skills as indications of our spiritual advancement. Особенно если мы видим в этих навыках или умении признаки нашего духовного продвижения. A devotee's skill is his ability to serve Krishna under all circumstances. Настоящим навыком или умением преданного является способность служить Кришне в любых обстоятельствах. Last paragraph. И последний абзац. We often think we are doing the Lord a favor by offering him prayers. Часто мы думаем, что оказываем Господу большую услугу, молясь ему. That we could have engaged in some other activity than chanting the Lord's name. Мы думаем, ну я мог бы чем угодно другим заниматься, кроме воспевания святых имен. Such a mentality is an example of a lack of tolerance. Вот такое умонастроение является признаком недостаточного терпения. We need someone to protect us. Мы нуждаемся в защитниках. From such a mentality. Тех, кто будет хранить нас от такого умонастроения. Someone to help us become lower than the straw on the street. Мы нуждаемся в тех, кто может помочь нам стать ниже соломы, лежащей на улице. We certainly need to take shelter of a person who will deliver us from sinful motives. И мы должны, несомненно, принимать прибежище у людей, которые помогут нам уберечься от греховных мотивов. Srila Narottam Das Thakur says. Srila Narottam Das Thakur говорит. Quote. Lord Krishna does not reject those who worship him under the shelter of the spiritual master. Господь Кришна никогда не отвергает тех, кто поклоняется ему под прибежищем или под покровительством духовного учителя. Others simply die uselessly. Остальные просто умирают бесполезно. Все. All right. Пожалуйста. Трансляцию можно продолжать? Продолжаем. Да.